Так, всем привет. Прошу послушать звук. Он гудит, но спустя, наверное, 40-50 минут, как машина заведена. Вот обороты падают, он гудит низко. Он то появляется, то пропадает. И вот что это? Звук идет вроде бы оттуда, где находится компрессор кондиционера. Но кондей вот у меня работает. Сейчас я его отключу. Вот отключил. А звук все равно остается. Вот. Сейчас он еле-еле слышно. Вот если на нейтралку скинуть. Сейчас еще раз. Вот слышно, да, сейчас? Вместе с двигателем он как бы звук